Что? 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 Где стандофф? Стандофф ты где? Не удаляем. Значит, играем в стандофф. Или заходим. Непосредственно. Пиксельболт. Это чё, блин? Я раскашлялся там. Конечно, I'm sorry за кашель. Буду пореже это делать. Шо же, let's go. Быстрее загружайся, стенд. Ура! Шо же? Давайте пойдем, не в битву на АКР, в гонку обморожения. Там какой-то новый еще турнир, чемпионат. Да, уже март, а тут еще... А тут еще Новый год в стандоффе. Let's do this. Помещение Аншон. Ну, и бестрой, говорю. Гейша задан хахать. Туда. Куда меня? Куда? Двух сторон. Подлетел раз. Бум. Блин, это реально два башки. Миниган это два башки. Берешь вот так вот и зажимаешь пацан. Просто берешь и вот так вот ходишь, стреляя. Если ты можешь ходить, когда стреляешь. Потому что я так не всегда могу делать. Только по выходным. Ладно, шучу. Тина. Не могу. Чё я-то постоянно? Бел. Найс, -1. Еще один нужен. Да блин. Вот ты. Все. Не все еще. 5 хп. Я хочу жить. Я пока что живу. Уже нет. Блин, по-моему, самым дорогущим стенде это книжки. Ну, в этом режиме. Ладно, не стенде. Бум! О, следующие снежки у меня будут. Темба. Снежки это самое нужное, что мне надо. Ну и так как я предприниматель, убиваю раз. Прыгаю. Иду всех убивать. И не убиваю, конечно же. Убиваю главного босса. И начинаю. Бам. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. И сразу по 90 получил. Залетаю с пешечкой. 90. К сожалению. Хотелось бы МП-7-очку. МПшечку.
Давай, туда босса забрал. И у меня МПшечка. А МП7 топ. Реально МП7 топ. Имба оружие вообще МП7. Я вот обожаю МП7. Хорошее оружие, в принципе. Правда, меня в топе нету. С МП7-кой. Но... Ну, конечно, тут АК-12 смотрим в топе. Ребят, топовая нычка. Здесь меня никто не находил вообще. Ну, теперь нашел. 1 хп. Что так пугаешь-то? О, еще ямочка топовая оружие. Туда? М16 получил. Забрал авик. Забрал М110. Топ-оружка недооцененная. Реально, ее недооценили. М110. Хорошее оружие. Не-не, блин! Ну, 15 килов всего. $216 опыта и 250 за победу. Еще раз сыграем. I'm sorry. Ты какого хрена целый час там делала? Надо было за час за это сделать уже русский математику давным-давно. А ты там сидел, фигней страдала. Snow Village. Наслаждаемся концом обновления этого, потому что сегодня или завтра будет обнова. Новость такая вышла, знаете. Так что ждем. Что мы делаем с обновлениями в стендофе? Знаем, любим. Что, меня здесь не... Ай, никто не найдет. Mistake range. Mistake range. Хех. Let's do this. Справилась? Сразу забегаю сюда. Стреляем. Стреляю, коннектор отстреливаю. АВП. Вытащил. Давай. Блин. Да фиги еще. Давай. Туды. Еще туды. Еще одного хочу. Ну, у него снежки уже, это бессмысленно вообще было. Туда. Жестко. Блин. Ай, меня снайпнули в полете. Прилетаю сюда. Прячемся.
здесь стою. Но не стою, бегаю, не плохо. Открываемся. Нифига. Уже нет. Конкошачий, он капец как дорогой. Нифига. Очень дешевый. Да блин, это я просто фармилка для киллов. Я тупо фармилка для киллов. Все. Я здесь, за эту улицу стою. Ты где вы, блин, собаки такие? Снежочек у меня. А значит, и новый килл у меня. Да блин, не могу. Я сам себя убил. Да как я его... Как его убить-то? Ты чё, бессмертный, блин, чел? Да! Наконец-то. 190 теперь у меня. Я спустя 100 лет наконец-таки. О, МП-7-ка. МП-7-ка. Жестко. Иди нафиг. Куда? Вот этой катки жестко. Киллы раздаю. На меня Савика прибили. Блин. Да. Опять меня Савика прибили. Бежим. Прыгаем. Ай, меня снайпнули в полете. Крыша. На эту нельзя забраться. А жаль. Дигл. Сейчас дигло. Я посрал. Иди нафиг. Дигл. Забрал дигл. Эмку. Да блин, опять. В этой катке я побольше киллов. Поменьше! Да вы угораете! Теперь выходим. Может, обычную гонку вооружений? Не. Опа. Конкурсик. Тимурчик сделал. Наш Морик Дойч. Стримчик.